В шестом сезоне шоу «На ножах» Константин Ивлев посетил семейное кафе у камина, чтобы вдохнуть в него вторую жизнь. Ивлев озвучил следующие проблемы в данном заведении: отсутствие вывески и гостей, бардак на кухне и невкусная еда. В итоге, после смены концепции, семейное кафе превратилось, ни за что не поверите во что, в бар под названием «Пивнушка у Федорыча». Хуже идеи, во что можно превратить семейное кафе, найти, наверное, нереально. Это, конечно, дно. Также поменялся интерьер и меню, в котором появились закуски к пиву. В итоге, после съемок владельцы вернули прежнее название «У камина», что совершенно правильно. Но интерьер и частично меню от Ивлева они оставили. Кафе работает и по сей день.